Привет, с вами Оля, вы у меня на кухне, и сегодняшнее видео будет на тему заготовок еды на несколько дней. Я уже рассказывала вам, что сейчас придерживаюсь своей программы питания «Баланс», и в прошлом видео я показывала закупку продуктов на неделю для нее. И сейчас я буду делать себе заготовки еды на 4 дня, буду заготавливать обеды и ужины по этому рациону. Но перед тем, как мы начнем, напоминаю подписаться на мой канал, если вы до сих пор еще этого не сделали, і не забудьте нажати на колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Також нагадую моїм глядачам з України, що в мене є другий канал, де усі мої відео виходять нашою рідною мовою. Отже, обов'язково приєднуйтесь. А також, щоб отримати ще більше цікавої та корисної інформації, підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм-канал. Ну а начнем мы с блюда, которое готовится дольше всего. Здесь у меня телячья вырезка, около 1 килограмма, так как я хочу, чтобы были порции не только на меня, но и на мою семью. Я нарезаю мясо на кубики среднего размера. Также мне понадобится 1 средняя луковица, которую я нарезаю четвертькольцами. Теперь в кастрюльку я выкладываю мясо вместе с луком, чередуя их немного между собой. Посыпаю солью примерно 1 чайной ложкой, добавляю перец горошком, немного лаврового листа и 100 мл воды. Накрываю крышкой и тушим до готовности 2 часа на среднем огне. Тем временем будем готовить остальные блюда. Здесь у меня куриные бедра без косточки и без шкурки. Их я посыпаю солью и перцем с обеих сторон. Можно также по желанию добавить специи для курицы. Выкладываю их в чашу аэрогриля. Ну а с помощью распылителя добавляю немного масла. Готовлю их около 20 минут с одной стороны, затем переворачиваю и готовлю еще 15 минут с обратной стороны. На этом они готовы. Получаются очень вкусные и сочные. Температура аэрогриля при этом 195 градусов. Также теперь приготовим гарнир. Здесь у меня 2 стакана зеленой гречки, добавляю к ней соль и воду в соотношении 1 к 2. Ставлю в мультиварку и готовлю на режиме крупы около 15 минут. В конце добавляю немного сливочного масла и перемешиваю. Далее приготовим еще один гарнир. На разогретую сковородку добавляю масло и пакет мексиканской смеси. Ставлю на огонь, чтобы она разморозилась. Также я уже заранее сварила рис, здесь его 300 грамм, это обычный белый рис басмати. Добавляю его уже к размороженным овощам, хорошенько перемешиваю и держу под закрытой крышкой на среднем огне еще около 5 минут, чтобы овощи точно были готовыми. Соль добавляем по вкусу. Рис я уже выложила по порционным судочкам и сверху к ним добавляю по куриному бедрышку. Далее приготовим курицу с овощами. Здесь у меня одно крупное куриное филе весом около 300 грамм. Его я нарезаю на крупные кубики. Отправляю мясо в миску. Теперь добавляю соль, перец и паприку. Хорошенько перемешиваю и оставляю минут на 5, чтобы оно промариновалось. Тем временем нарезаю овощи. Здесь у меня брокколи, но я беру не все соцветие, а где-то отрезаю грамм 150. Также возьму 2 болгарских перца, у меня они красный и желтый. Их нарезаем крупными кубиками, примерно такого же размера, как и мы нарезали курицу. В общей сложности масса овощей для этого рецепта должна быть где-то примерно 700-800 грамм. Ну а теперь необходимо смешать вместе филе и овощи. В процессе можно добавить еще немного соли, чтобы у нас не только курица, но и овощи тоже были слегка подсолены. Далее возьмем рукав для выпекания и отправляем в него курицу с овощами. Можно дополнительно хорошенько перемешать.
Завязываем сверху и делаем в нем небольшие отверстия, чтобы он у нас не лопнул в процессе выпекания. Это проще всего сделать с помощью шпажки. Ну а теперь ставим в разогретую до 200 градусов духовку. Параллельно с этим блюдом мы будем в духовке готовить еще одно, которое готовится чуть быстрее. Это будут запеченные овощи. Здесь у меня кабачок довольно крупный, весом около 250 грамм. Разрезаю его на такие кусочки. Далее возьму 150 грамм шампиньонов, их разрезаю на четвертинки. Также одна небольшая фиолетовая луковица, точнее ее половинка, нарезаю ее на такие перья. Снова болгарский перец красный и желтый, но я беру их разного цвета для красоты, можно взять и одинаковые. Для этого блюда у нас в общей сложности овощей получилось около 900 грамм. Также несколько зубчиков чеснока для аромата, просто разрезаю их на несколько частей. Выкладываем овощи на противень, я использую специальный коврик для выпекания, но это не обязательно, можно просто выкладывать на пергамент. Посыпаю солью и итальянскими травами, их можно добавить побольше. Также сверху с помощью распылителя добавлю немножко растительного масла. Возможно, на весь противень пошло где-то, может, 1 столовая ложка масла. Ставлю в духовку, где у меня уже пекутся курица с овощами. И теперь готовлю эти овощи полчаса, а те всего около 45 минут. Вот они уже готовы, получилось очень вкусно и ароматно. А также уже готова телятина, она хорошенько протушилась, очень ароматная. И самое время распределять еду по контейнерам. Можно это сделать порционно, сразу просчитав, в каком сочетании, сколько еды вы будете есть. На самом деле в обычной жизни я так не делаю, но для видео решила показать вам такой вариант. Курица с овощами уже тоже готова. Как я уже сказала, всего она готовилась 45 минут. И ее тоже выкладываю по судочкам, так как она у меня будет отдельными приемами пищи на ужин. Также можно заготовить капусту для салата, чтобы каждый раз не шинковать ее заново. Так как я это дело не очень люблю, такие заготовки делаю довольно часто. Здесь у меня 700 грамм нашинкованной капусты, как раз на 2 порции будет. Если на одну порцию примерно 300 грамм. Я их зафасовала в пакетики и стянула вакууматором, но можно использовать обычный zip-пакет. Так как капуста она не особо влажная, то ничего с ней не будет. В вакууме она вообще может храниться около недели в холодильнике. Ну а таких контейнеров мне также хватит на 4 дня, на обеды и ужины. Давайте теперь расскажу детальнее, как я распределю теперь эти контейнеры с едой. На первый и второй день на обед у меня будет рис с овощами и курица, а на ужин будет филе, запеченное с овощами в духовке. То есть первый и второй день у меня будут рационы одинаковые. На третий и четвертый день на обед у меня будет тушеная телятина с гречкой и запеченными овощами, а на ужин на эти дни я буду готовить салатик из капусты, которую я заготовила, добавлю к ней еще огурец и консервированный тунец в собственном соку. Заготавливать заранее такой салат я не вижу смысла, так как на его приготовление уйдет не более 5 минут. Что ж, на сегодня это все. Я надеюсь, что это видео вам понравилось, было для вас интересным и полезным. Если это так, то обязательно подписывайтесь на мой канал, если до сих пор еще этого не сделали, и не забывайте нажать на колокольчик. Также напоминаю, что вы можете приобрести готовые меню для похудения на моем сайте olyapins.com. Ну а с вами была Оля, увидимся с вами в следующих видео.